Приветствую вас, друзья. Вы смотрите очередной выпуск программы подкаста «Мишки плюс». Я Михаил Зеркелей. Я Иван Свяченко. Здравствуй, Михаил. Здравствуйте, наши дорогие товарищи. Привет, Иван. Господа привет. И дамы. Да, здравствуйте, наши дорогие зрители, наши подписчики, те, кто нас смотрит каждый понедельник, когда выходит наш формат «Мишки плюс». Это формат, где мы общаемся с нашей аудиторией, отвечаем на телефонные звонки. Сегодня, друзья, мы принимаем звонки в студию не только по сотовой связи, это в прошлый раз, по-моему. По GSM. Михаил, что не только по GSM, но и по WhatsApp и по Viber. То есть номер телефона, если будут звонить из-за рубежа, плюс 373, это код Республики Молдова, 786-3011. Если из Республики Молдова, просто 786-3011. Но если вы будете набирать номер целиком с кодом Республики Молдова плюс 373-786-3011, вы не ошибетесь, где бы вы его ни набирали. Либо за пределами Республики Молдова, либо в Республике Молдова. И можно писать нам комментарии в социальные сети. Да, друзья, можете оставлять ваши комментарии в чатике. Лайв идет на 2 каналах в YouTube. Канал Nonfiction Свяченко, канал Нокта МД. И там вы можете оставлять свои комментарии, можете оставлять свои вопросы. Мы будем заглядывать в чатик, читать эти вопросы. Ну и, естественно, ждем ваших звонков сегодня в эфире. В Одноклассниках нас нет. И ВКонтакте. Тоже нет. А ты хотел бы? Я нет, у меня нету там аккаунтов. А был? Был. Был, да. Удалил. У кого же его там не было, да? Начиналось-то с этого все. Ну да, согласен. Потом как пошло-поехало, что его. Ну его, да. Давай, Иван, вот с какого вопроса начнем. Я даже не знаю, стоит ли серьезно вообще это комментировать. Но вот оказалось, что в прошлый раз мы говорили о том, что Владимир Воронин отказался председательствовать на первом заседании парламента, как самый старший по возрасту депутат. Потом по очереди самый старший, второй, это Николай Батгрос. И вот сегодня тоже появилась новость, что Николай Батгрос не хочет председательствовать. Николай Батгрос от партии ПАС прошел в парламент. И вот, поскольку Николай Батгрос не хочет председательствовать, будет председательствовать Зинаида Гречана. И в сети пошли возмущения, что значит Николай Батгрос не хочет. Что значит не хочет? Партия сказала, надо. Ну, вот партия он не хочет, он же не может, он написал, что да, он там сказал, какие-то медицинские... Ари Маймулти не казурь. Да. У него там разные неприятные ситуации на него свалились. У него кто-то из родственников в больнице, пожелаем родственнику Николая Батгроса здоровья и долгих лет жизни. Да, ну вот, тем не менее, говорят, что вот можно было бы как-то и прийти и принять участие. Я думаю, Михаил, что это свидетельствует о том, что у нас в стране, в принципе, ситуация нормализуется. Нормализуется. Если мы обсуждаем, мы с тобою, да, погруженные в политический процесс, обсуждаем такую серьезную проблему. Если наши социальные сети, наши коллеги, наши зрители обсуждают эту тему, значит, на повестке дня эта тема. Да. А тема довольно невинная, прям скажем, да? Горы тут ни Николай Батгрос, ни Зинаида Гречана, ни уж тем более Владимир Воронин сворачивается не в состоянии. Согласен, да. Ну и вот, значит, все хорошо. Все хорошо. Идем в Европу. То есть ничего страшного? Я не вижу ничего страшного. Я видел мнение людей, что как было бы хорошо, если бы Николай Батгрос председательствовал бы на этом заседании и играл бы гимн вместе со всем оркестром Лаутарии. Да. Наверное, не будет играть гимн. У нас есть первый звонок, Иван. Представляешь? Слушаем. Подскажите, пожалуйста, кто нам позвонил? Я не расслышал. Влад, приветствую вас. Здравствуйте. Вы слышите нас, Влад? Можно задать вопрос сразу же? Или да, как? конечно. Вы нас слышите? В общем, вопрос такой, достаточно многослойный, если позволите. Да, пожалуйста. Вы часто говорите про будущее Гагаузии, про гагаузскую проблему и так далее и тому подобное. И я вот пытаюсь понять, почему все происходит так, как происходит. В том плане, что гагаузы настолько сильно поддерживают Российскую Федерацию, ее политику и политиков, связанных с Российской Федерацией. Допустим, что мы можем отойти там к Александру Первому и сказать, что окей, он дал территорию гагаузам, скажем, там те, кто постарше, может быть, еще эту точку зрения как-то принимают и верят в это, да? Но те, кто помоложе,
В чем логика? То есть репрессии 49-го года никто не помнит, правильно? Все уже забыли. Ну, помнят, но говорить об этом не хотят. Говорить об этом не хотят, в принципе. В общем, да, вопрос такой, как можно вытащить Гагаузию из лона Российской Федерации? Ну, то есть что делать? Просто раздавать денег больше, чем Шор раздает, или что? Ну, я просто не знаю, что с этим можно сделать. Может быть, у вас есть какие-то идеи? А можно уточнить, вы как-то относитесь к Гагаузии или вас просто беспокоит эта проблема? Еще раз можно? Я не слышал. Вы как-то к Гагаузии относитесь? У вас как бы корни или вас просто беспокоит эта проблема? Ну, нет, мне просто интересно искренне. Почему? Ну, то есть это в целом касается не только Гагаузии, это касается Тараклийского района, это касается севера Молдовы, в том числе в меньшей степени. Ну, с Гагаузией это какой-то особый случай, мне кажется. И вы, как житель Гагаузии, может быть, у вас есть какие-то идеи по этому поводу? Я прошу прощения, еще один уточняющий вопрос. Вы сейчас в США, но в Молдове вы из какого района, если я могу уточнить этот вопрос у вас? Ну да, я родом из Молдовы, да. Да, а какой район? Кишинев. Кишинев, окей. Не район, да, столица. Да. Ну, смотрите, проблема заключается в том, что проблема на самом деле многогранная, многослойная. Есть историческая проблема, есть проблема, конечно же, пропаганды, есть проблема изменения гагаузской идентичности, и гагаузы приняли эту идентичность как бы такую русскоязычную и меньше заботятся о сохранении гагаузского языка, гагаузской культуры. Но и тут, конечно, нужно признать, что государство было не очень активно в том, чтобы интегрировать гагаузов. Например, в Гагаузии и в Тараклийском районе вы практически не найдете ни одной школы по обучению на румынском языке. Это одна проблема. Вторая проблема, даже румынский язык, который преподается в школах, к сожалению, дети заканчивают школу и на нем не говорят. Это очень большая проблема. Иностранные языки примерно то же самое. Плюс Российская Федерация, именно Кремль, очень сильно доминировал в Гагаузии в плане каком? Ну, во-первых, информационно это, конечно, да, и не только в Гагаузии, на всей территории Республики Молдова. Второе, Кремль давно начал коррумпировать гагаузских политиков. Ну, то есть, как бы вы сегодня в информационном пространстве среди политиков и на уровне политической риторики не найдете никого, кто был бы в Народном собрании или в исполкоме, который транслировал бы другую точку зрения. Ну, критически, скажем, относился к политике Владимира Путина, к политике Кремля, к той преступной войне, которую ведет Путин по отношению к Украине. Этого просто нет. Этого нет в политическом дискурсе. Либо целуем в десна. Да, либо целуем в десна. И создается такая атмосфера истерии. И если кто-то высказывает иную точку зрения, он сразу же подвергается травле. Вы, наверное, видите это в социальных сетях. И это создает такую атмосферу, где иное мнение не приветствуется, условий для того, чтобы люди меняли свою точку зрения, их как бы нету. И государство, Республика Молдова как-то не очень активно и не очень успешно или вообще не внедряла никаких политик по интеграции. С экономической точки зрения, да, Гагаузия часть Республики Молдова. С конституционной точки зрения, да, полиция здесь молдавская, суды молдавские и так далее. Но в том, что касается менталитета, восприятия государства Республика Молдова как своего, тут, конечно же, очень большие проблемы. И мне кажется, тут есть над чем работать. Потому что это проблема такая. Проевропейские политические партии Гагаузию как-то избегали. Пророссийские политические партии использовали вот эту пророссийскость, не хотели ее менять и сохраняли этот статус-кво, ну, потому что это гарантированно дает 80 тысяч голосов пророссийским политическим партиям, да, то есть как бы тут есть над чем работать. Я надеюсь, что новое правительство найдет какой-нибудь... Но самое главное, конечно, нужно начать с того, чтобы... То, что мы наблюдали на выборах президента, коррумпирование избирателей, это в Гагаузии работает уже на протяжении 20 лет. Ну, чтобы вы понимали, да, то есть как бы коррумпирование избирателей, коррумпирование политиков, покупка политических партий, это мы наблюдаем, ну, например, с 2012 года. Это очень давно. И это очень такие серьезные большие масштабы имело. И Кишинев как-то на это смотрел так, сквозь пальцы, по большому счету. Есть над чем работать. Все говорят про диалог, я не знаю, я просто не вижу, с кем здесь вести диалог. Как бы. Может, я пессимист, но проблема в том, что из тех политиков, которые находятся у власти, они не готовы будут расставаться с теми схемами, которые уже есть. Тут нужно, грубо говоря, брать и с нуля все создавать. Как это будет делать новое правительство?
мне сложно сказать. Ну, работа, я так понимаю, на годы. Да. И по налаживанию диалогов, и по какому-то, не знаю, вменяемому отношению во взаимоотношениях центра Кишинева и Гагауза-Ери. Я слышал, вот, Михаил, такую совершенно ужасную, на мой взгляд, фразу, которая в Гагаузе используется. Почему мы любим Россию? Нас научили есть белый хлеб. Ну да. И, боженьки мои, окей, даже научили, да, вот есть белый хлеб, но это было 19 век. Сейчас 21. Да, Александр, слушаю вас. Влад, извините, да, Влад. Да, я хотел спросить, если логически рассуждать, то все проекты финансируются Евросоюзом. Да. Так ведь? Ну, большая их часть. Или Румынией, или Турцией. То есть можно выйти, кажется, вы об этом говорили, что можно выйти в центр любого села или города гагаузского, и все проекты будут финансированы так или иначе извне, но это не... Ну, то есть это никак не Российская Федерация. Ну да. Допустим, по инерции все гагаузы там, ну, считают, ну, или большая их часть считает, что мы там говорим на русском языке, и поэтому мы должны быть за Россию. Ну, это же тоже нонсенс. Вот есть прекрасные ресурсы в виде вашего ресурса, да? Вы же базируетесь в Камрате, да, то есть тоже на русском языке. То есть, может быть, допустим, они не знают румынского языка, но, может быть, стоит начать с того, что давать им больше информации на русском, которая будет, то есть, каким-то контраргументом тому, что дает Российская Федерация. Ну, тут же вопрос не только в том, что ты на каком языке ты транслируешь, вопрос, что ты транслируешь, да, то есть, как бы, если люди привыкли к российской пропаганде, и они, ну, скажем так, ведутся или покупаются на тот шовинизм, который откровенно продвигает российская пропаганда, тут как бы сложно против этого что-то противопоставить, потому что мы работаем и, скажем так, на уровне рационального восприятия, мы апеллируем... Логического, того самого логического. Да. А российская пропаганда апеллирует к эмоциям, понимаете? Она апеллирует к эмоциям таким базовым причем. Это захватить, расширять территории и так далее и тому подобное. Потому что как бы... Или страх. Или страх, придут румыны и всех побьют нагайкой. Да. Или ненависть. Запретят русский язык. Запретят как русский можно язык. запретить русский язык? Где можно запретить русский язык? Тут на этом уровне нужно работать. Да. Понимаете? Мы апеллируем к логике, вот как говорит Иван, да, а российская пропаганда апеллирует к эмоциям. И тут как бы такая задача со звездочкой, если говорить о Гагаузе. Но не все потеряно. Я не хотел, чтобы наш с вами разговор закончился на пессимистической ноте. Нужно работать. То есть мы понимаем, в чем проблема. Понимание проблемы означает, что ты практически на 50% ее решил. Дальше нужно выработать, ну, скажем, такое эффективное решение этой проблемы. И тут без Кишинева не обойтись. Просто Кишинев должен быть более активным, и Кишинев должен показать, что он присутствует здесь. Я бы даже, Михаил, сказал, для большего оптимизма не проблема, а задача. Задача. Ну, давайте так, да, задача. То проблема что-нибудь все-таки негативное, да? Да. А так задача. Идти строить нормальное вместе, всем вменяемое будущее. Прекрасная задача. Да. Влад, благодарю вас. Я думал, что, знаете, каким-то катализатором будет война в Украине, что люди все-таки как-то поймут, что ситуация немного другая, чем им кажется. Но даже на фоне войны в Украине в Гагаузе до сих пор российские партии получают 90% голосов. Это нонсенс. Хотя война идет, буквально там до Одессы 2 часа, по-моему, да, из Камрата. Ну да, 180 километров, да. Ну, проблема в том, что значительная часть гагаузского сообщества как бы ждет русских танков. В этом проблема, понимаете? Хотя уж, казалось бы, 3,5 года все продолжается, все на наших глазах, все едва ли не в прямом эфире происходит. Ну, что еще тут можно? Какие фантазии себе нарисовать? Можно. Например, можно нарисовать себе фантазию, что приедут русские танки и сделают гагаузами главными в этой стране, например. Да на континенте. На континенте, да. Вот к востоку будет там Москва править, а вот к западу будет вот Камрат. При всем уважении. Камрат. Мы будем верить и надеяться, что юг Молдовы, так же, как и север, тоже начнут как-то думать критически, мыслить критически и все-таки придут к какому-то более умному решению, скажем так. Да, согласен. Спасибо, Влад. Спасибо вам. Спасибо большое за ваш звонок. Да, хорошего дня. Да, до свидания. Ну вот, мы сегодня вообще-то собирались другое обсуждать. Обсудим и это. Обсудим и это. Да, нам-то что, да. То есть, вообще-то, да, мы хотели задать вопрос. Зададим этот вопрос? Давай, Михаил, зададим. Мы хотели задать вопрос, нужна ли... Что делать с Николаем Бодгросом? Почему Бодгрос не хочет быть председателем на первом заседании? Ну, понятно, как бы у человека есть причина, он уже объяснил. И будет Зинаида
Петровна, извините. Гречана. Зина Петровна Гречана. Ну, окей. Да она будет там пару часов-то председательствовать. Да, пока не выберут председателя. Какой-то жуткой трагедии в этом. Я тоже. Антисимволизма я не вижу никакого. Мы хотели задать вопрос, нужна ли республике административно-территориальная реформа, Республике Молдова административно-территориальная реформа, о которой говорят очень долго, о которой говорят очень много, но никак не решаются эту административно-территориальную реформу внедрить. У нас однажды была административно-территориальная реформа, в 1998 году приняли закон, в 1999 году его внедрили. По итогам этой реформы были укрупнены административно-территориальные единицы первого уровня и второго уровня, то есть как бы населенные пункты, села были объединены в более крупные примарии, и районы были расформированы, переформированы в жудецы. От Советского Союза досталось 42 района, по-моему, да, после реформы было где-то 9 жудеций, плюс АТО Гагаузия. А вот коммунисты пришли, все это вернули взад, да, и с тех пор мы все обсуждаем, нужна ли нам административно-территориальная реформа. Все считают, что она нужна, но ни одно правительство не берется ее решать. Иван, ты следил за этим. Да, я помню, и как жудецы у нас появились, и как потом пришли коммунисты, получившие 71 мандат в парламенте, и порешали все взад. Да. Ну, что тебе сказать, Михаил? Звонок у нас есть. Давай послушаем звонок. О, да, давайте, да, ждем. Da, слушаем вас. Doina iz Leova. Bună ziua! Bună ziua, doamnă! Am puține emoții. Mă numesc Doina, sunt din raionul Leova. Da, îmi pare bine. Și activez în administrația publică locală. Referitor la întrebarea dumneavoastră, eu consider că este nevoie de o reformă. Da. În ce sens? Adică cum o vedeți voi dumneavoastră? Uitați-vă, toți banii care se gestionează de la bugetul de stat, adică care se direcționează pentru dezvoltarea teritoriului, merg prin intermediul consiliilor locale. Da. Așa. Da. Și aici, iarăși, predomină principiul partidului, din ce parte face primarul și mai tot timpul aceleași localități primesc aceleași fonduri. Da. În timp ce celelalte localități nu se dezvoltă. Nu au aceleași, cum s-ar zice, acces la banii aceștia. Deci este o diferență încă la nivel local. Dar dacă statul s-ar implica și direct ar vărsa acești bani în bugetul local, atunci ar fi și o responsabilitate, dar pentru primari, dar așa ar fi mai corect, pentru că din start toți ar avea șanse egale. Și nu ar fi pe principiu politic sau... Haideți să clarificăm, dumneavoastră, ca să nu fim invinuiți că nu înțelegem cum funcționează deci, finanțele publice locale. De câte eu știu, primăriile au bugetul lor și banii de la Ministerul Finanțelor vin direct pe contul primăriei. Ei nu merg prin Consiliul Raional, corect? Da, este, însă consiliile raionale primesc și niște bani pentru dezvoltare da. Teritorial. Da. Și iată acela e în principiu, de exemplu, în localități, uite, unde sunt mai mari locuitorii sau unde însăși consilierii au rude și atunci merg banii aceștia să duc spre localitățile cele, dar celelalte localități care sunt mai departe sau care nu prezintă interes, hai să zicem așa, ele rămân în urmă. De exemplu, hai să vorbim Leova. Da. În jurul Leovei, deci sunt localități mari care beneficiază permanent de susținere din partea Consiliului Raional, în timp ce localitățile din partea de nord sunt puțin uitate, hai să zicem așa. Acum, întrebarea cea mai... Pentru că eu am auzit, dumneavoastră înțeleg că lucrați la nivel de primărie, corect? Da. Da. Poziția primăriilor noi știm. Primăriile nu vor să existe nivelul 2, adică raioanele, da? Că să aibă asta e cea mai mare dorință noastră. Da. Dar ce ține de amalgamarea primăriilor? Despre asta ce gândiți? Uitați-vă și cu amalgamarea. Noi deja, hai să zicem, avem acum în noiembrie, 16 noiembrie, avem alegeri locale în raionul Leova, unde au fost amalgamate 3 localități și inclusiv Leova. Benevol, corect? Benevol, așa înțeleg eu. Și, da.
Da, și uitați-vă, da, eu susțin amalgamarea, că într-adevăr nu sunt specialiști în primării. Majoritatea, dacă îi privim, 60 de ani plus minus, adică ducem listă de specialiști. Dar se pune problema că dacă va fi această amalgamare, atunci localitățile acestea care intră în componență ar putea să primească mai puțin susținere, că toți s-ar concentra pe raion, pe oraș, cum era înainte. De exemplu, județul era bine, restul se uita. Da. Și atunci eu mai degrabă aș susține ca localități între ele, localitățile mai mici, da, să se unească și atunci poate există posibilitatea ca respectiv să fie mai bine distribuiți banii. Adică să nu fie tot cel care mai mare i-a luat și ceilalți ce rămâne între degete. Și asta e părerea mea. Da, dar această amalgamare benevolă, ea, după părerea dumneavoastră, ea merge bine sau totuși va trebui să fie ceva măsuri administrative în cazul? Pentru că n-am auzit, iată, primul caz aud că Leova s-a amalgamat cu alte primării, deci, dar nu prea aud. Da, este 16 noiembrie, avem alegeri locale, adică ei sunt la Leova. Da. Deci, eu susțin amalgamare. Eu consider că nu mai poate funcționa administrația publică locală ci la situația la care se află acum. Avem nevoie de idei noi, avem nevoie de specialiști, avem nevoie ca să fim organizați regional ceva mai bine. Adică, uitați-vă, spre exemplu vă dau. Noi avem în tot raionul un singur arhitect. Toate primăriile ajung la un arhitector. Însă noi avem nevoie des ca dumnealui să ne facă ceva acte. Și atunci ar fi mai bine dacă ar fi un specialist pe 4-5, pe 10 localități care anume să se ocupe cu noi, să ne presteze servicii. Nu. Deci noi ducem lipsă de aceasta. Și plus la asta, noi deja suntem în etapa când specialiștii din primărie, practic, preiau anumite funcții, atribuții de la nivel 2. Pentru că nu ajung oameni, da? Nu ajung oameni. Da, nu ajung oameni și oricum este încă nevoie de specialiști în continuare, de calificare. Avem încă nevoie. Da. Mulțumim mult, doamna Doina. Da. Și aș vrea, înainte de a încheia, să vă spun că vă admir, vă respect și sunteți curajoși pentru că luptați acolo, pentru că am și rude în zona dumneavoastră, la Cazaclia. Da, Și când ne întâlnim, este destul de dificil, ce să ne uităm în momentele politice, deși acele zboară în ambele direcții. Da. Mersi mult. Mulțumim tare mult. Da. Și succes nouă tuturor. Da. Seara plăcută. Да, mulțumesc mult, cele bune. Да, cele bune. Вот. Прекрасное слово амалгамария. Да. Красивое. А я предпочитаю слово ликвидария. Ликвидария примарилов. Ну, потому что это невозможно, но 900 примарий на нашу маленькую, не очень богатую страну, ну, куда это годится? Ну да. Это коммунисты вернули. Вот у нас шло медленно через пень-колоду, но шло. Ты знаешь, у меня есть такое ощущение, что тогда же эта реформа была непопулярной. Нет. Да. Большое количество людей остались без работы. Ну, считаю, на районном уровне большое количество людей остались без функций, без машин, без полномочий и так далее. Может быть, это не совсем работа. Функции машины — это не совсем работа. Нет, я что хочу сказать? Я хочу сказать то, что они все стали практически добровольными агитаторами партии коммунистов, которая обещала, что вернет все обратно. Да, это да. И они резко пошли в партию коммунистов и просто-напросто убедили всех, что нужно голосовать. Ну, там было много факторов, почему коммунисты победили. Альтернативы особой не было. Да. У нас еще один звонок. Евгений из Фалешт. Алло? Алло. Алло, да. Да, добрый вечер. Да, здравствуйте. Евгений из города Фалешты. Да, Евгений, слушаем вас. У меня есть вопрос по поводу нашего министра здравоохранения госпожи Немиренко. Да, это к Ивану вопрос. Почему? Ты брал у нее интервью, Иван. Так, вас чуть плохо слышно. Да, сейчас слышно нас? Здравствуйте. Да. Здравствуйте. Да, задавайте вопрос. В частности, касательно ее гениальной идеи, которую она запретила полностью не только продажу, но и производство всех стероидов на территории нашей страны. Основной производитель этих лекарств — это Balkan Pharmaceuticals.
которая отчисляет огромное количество налогов, а также участвует во всех благотворительных кампаниях, связанных с лекарствами. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, что делать людям, которым жизненно необходимы эти препараты? То есть я не только про спортсменов, про онкобольных, про людей с сильными ожогами и просто мужчин, которым показана гормональная терапия. У нас в аптеках больше нет этих препаратов в продаже вообще. Достать невозможно. Ой, я, например, Иван. Я постерегусь высказывать какое-либо свое мнение. У меня мнения нету. И у госпожи Немиренко брал я, Михаил, интервью тогда, когда она не была еще министром здравоохранения, а занималась еще в самом начале пандемии. Да, ну мы, конечно же, спасибо большое за вопрос. Мы, например, я вот сейчас начал гуглить, и мы этот вопрос передадим редакции, чтобы редакция разобралась лучше в этом вопросе, и мы напишем по этому поводу статью, разбор, где попытаемся разобраться, в чем была причина запрета производства и ввоза. Я так смотрю, тут загуглил, да, вот запрет на ввоз и производство анаболиков, стероидов, значит, в Республике Молдова, я так понимаю, произошел. Мы попытаемся разобраться с этим вопросом. Я, честно говоря, не готов сейчас ответить на этот вопрос. Я не знаю. Я тоже не знаю, да. Спасибо большое. У меня еще один вопрос, Да. Давайте. связанный тоже с Министерством здравоохранения. Да, Если, может, давайте. вы ответите на него. У нас такая интересная ситуация с медицинским университетом, то что если врач, то есть студент, окончил 6 лет общей медицинской практики и хочет поступить в ординатуру на определенную специальность, будь то кардиология и так далее, Да. у него нет возможности поступить на контракт, когда эта возможность есть у иностранцев, которые учатся у нас. Из-за этого большинство моих знакомых уезжают учиться в Румынию, Европу и другие страны. То есть вам не кажется, что пора менять министра здравоохранения, проводить тотальные реформы в этой сфере? Какое вообще ваше мнение по этому поводу? Потому что огромный отток студентов, не все хотят быть терапевтами, тем более отрабатывать вот эти вот года ординатуры по разным селам и регионам. Ну, Вы знаете, у нас называется... оценки в университетах. У нас называется резидентура, да? Коррупция. У нас называется резидентура, насколько я помню, нет? Да, резидентура, точно. Да. Да. Но, честно говоря, больше я ничего не знаю. Опять же, Евгений, я прошу прощения. Мы не специалисты с Иваном в этих вопросах. Сложно. Давайте в журналистике мы разбираемся. Этот вопрос тоже... тоже... Если вы не против, возьмем на заметку и попытаемся в редакции этот вопрос разобраться с ним и написать статью. Да. Спасибо большое, Евгений. Да, спасибо. Ну вот видишь, надо развивать свое знание в области медицины тоже. Ну, господи, можно развивать, но проблемы-то там вагон и маленькая тележка, большая тележка. Кстати, сегодня должно стать ясно, кто станет министром. Потому что госпожа Немиренко сказала, что она не знает еще, кто будет министром, и будет ли она продолжать. Я не знаю, вот в этот час... Она сегодня утром, кстати, давала пресс-конференцию, и на пресс-конференции отчитывалась за результаты своей деятельности в должности министра. Результаты есть. Да. У нас есть звонок. Георгий из Германии звонит. Георгий, слушаем вас. Георгий. Здравствуйте. Да, добрый день. Да, здравствуйте. У меня такой вопрос, как бы наблюдаю за вашим каналом, Да. По Ютубу, и как бы вижу много раз, ну не на ваших каналах, конечно, местные политики, ну очень часто занимаются серьезным таким обманом как бы населения и преподают это якобы кто-то во всем виноват, но не они. Вот недавно смотрел как бы, ну общеизвестный такой политик Будулаев, я не помню, как его, Виктор... Вы из Гагаузии, Георгий? Вы из Гагаузии? Ну, я из Германии, живу в Гагаузии, жил раньше в Гагаузии, да. Ну, раз вы знаете кличку Коса Владимира, то значит вы из Гагаузии. Владимир Коса, да, Владимир Коса, да. Так вот, он недавно рассказывал, якобы вина во всем том, что происходило в Гагаузии, и что выборы в Гагаузии так прошли против власти, якобы вина ПАС. Но в тот же момент рассказывает, что были программы, где Евросоюз выделял деньги, но никто не говорил о том, что это деньги были Евросоюза. Так он-то и должен был об этом говорить, правильно? Ведь он как бы эти гранты осваивал у себя в деревне там и как бы... В Буджаке, да, в Буджаке, да. Был об этом говорить. В Буджаке, да. Да, но он почему-то обвиняет в этом власти и провал на этих выборах властей, потому что они никому не рассказывали ничего. А почему они должны были рассказывать?
то, как он тратит эти деньги, а он, главное, об этом ничего не говорил. То есть, как бы, хотел бы задать вопрос такого рода политикам. То есть вы обвиняете власти в том, что вы сами бездействуете, но в тот момент же и гранты осваиваете. Это хорошее замечание, Георгий. Хорошее замечание. Кстати, буджаки освоили достаточно большое количество грантов. Там, по-моему, канализация но у них это не есть. только в буджаке, это везде освоили такое количество денег, скажем так. Да. Но почему-то это все умалчивалось, а вот теперь они выходят с такими вот заявлениями, якобы мы все нормально делали, но виноваты не мы, а виноваты те, которые вот там вот в Кишиневе сидят, они ничего не говорили. То есть... А вы как считаете, они должны были больше говорить об Европейском Союзе, вы имеете в виду местной политике? Или как вы это вообще видите? Я считаю, что да. Если деньги, допустим, делались, он режет ленточку, допустим, там открывает дорогу, тротуар, или что он там открывает, крышу в садике, он должен был, разрезая ленточку, сказать, что да, это построено на деньги. Но он утаивал, умалчивал умышленно это все. А вы как из Гагаузии, вот я с вами полностью согласен, просто у меня к вам, чтобы поддержать дискуссию. Вот как вы видите, как можно изменить отношение наших соотечественников из Гагаузии к Европейскому Союзу? У вас есть какой-то рецепт по этому вопросу? Да, у меня есть рецепт. Я думаю, что вот таких политиков, допустим, надо приглашать туда, и прям там в студии, вот, я смотрю просто многие каналы, где это делают, просто не боятся с этим политиком поспорить. Я смотрю другие каналы, где... Да, слушаю вас. Да-да-да, я вас слушаю, я просто глотнул воду. А, вы меня слушаете? Да-да-да. Я просто смотрю другие каналы, и там как бы сам ведущий этого канала боится поспорить, допустим, с тем, кого пригласил в студию. Да, с гостем, недавно смотрел Яниогла этого с Чокмайдана. Да. Так там он врал в наглую, что якобы там я жду Путина, мой идеал Путин. Такой бред. За это человека вообще должны в шею гнать оттуда. Какой Путин? В это время он рассказывает о том, что у него идеал это Путин. Это вообще нонсенс. Это парадокс просто. Георгий, побольше таких голосов, как ваши, среди гагаузов. Было вообще по-другому все. Знаете, это же вообще редкость. Пас-купас. Я с вами абсолютно согласен, когда есть политики, которые признаются в том, что Путин их кумир, и Валерий Яниогл один из них. Мой посыл вам такой. Вот посмотрели его на каком-то канале, вы лично увидели. Вы как Сорняк его вызовите к себе в студию, и там облапошьте-то хорошенько, чтобы как бы он понял, понимаете, что противоречия были. Потому что народ смотрит у вас там, и смотрит, он это сказал в студии, ему никто не возразил. Получается, что он прав оказался, понимаете? Понимаю. А ему надо возражать, и там же словесно его сажать на место, и по факту, понимаете? Тогда он больше на студию никуда приходить не будет и будет бояться вот так врать нагло в эфире. А это все строится, потому что такое вранье прокатывает в эфире, на ГРТ или еще где-то, не буду пиарить эти каналы. И люди у нас, немножко, скажем так, политически предвзятые, они сразу этому верят. Они верят именно той правде, которая действительно в реале существует. Я понял. Спасибо большое, Георгий, за ваш звонок. Спасибо большое, что нашли время для нас и позвонили к нам в студию и поделились своим мнением. Будем рады. Что, ты можешь Михаила пожалуйста. Спасибо. Пригласить подобного персонажа в студию? Он же не придет. Может не прийти, да. А может прийти. Может быть. Да. Тебя карт-бланш люди выписывают. Да, люди требуют, я так понимаю. Да? Окей, будем думать над этим форматом тоже. Приглашать их в студию и пытаться с ними... они с некоторых пор, в принципе, отказались ходить в студию. Сюда. Просто сейчас изменилась ситуация, потому что они ждали, что сейчас придет их к власти, чтобы они не ходили ко мне и не пиарили Нокту, и не, скажем так, не повышали рейтинги Нокты. Поэтому у них позиция была, мы в Нокту не ходим. А, в принципе, сейчас... Может, что-то изменилось? Может, выборы прошли, они поняли, что, в принципе, Путин сюда не пришел во власть, в смысле, через выборы. А теперь, наверное, я думаю, что должны быть более открыты. Посмотрим. Я видел эти острые вопросы, которые задаются представителям господина Шора на ГРТ. Это, конечно, зрелище не для слабонервных. Острые? Острые такие, животрепещущие, такие с подковыркой. Ты сейчас иронизируешь, да? Нет, я абсолютно искренен. Я даже засыпаю, и весь эфир ГРТ у меня идет на фоне. Да, у нас есть звонок, Александр из Лондона звонит. Александр, здравствуйте. Прекрасная география. Здравствуйте. Да, Александр, слушаем вас.
Я вас слушаю, смотрю давно. Да. И у меня такой вопрос к Ивану Свяченко. Да, слушаю. Это уже не будет про молдавскую политику, потому что уже после выбора хочется такого маленького детокса. Господин Иван, у вас, вы правильно сделали, что тогда вы сожгли паспорт перед посольством России. Я вас полностью поддерживаю, что надо взять гражданство России, когда будет новая свободная Россия. Но вас не из-за того, что гражданство-то там осталось, вам не сделали иностранного агента? Отвечаю, нет, иностранного агента мне еще не сделали. Гражданство осталось для того, чтобы начинать процедуру отказа от гражданства по новым правилам. Мне необходимо приехать на территорию Российской Федерации. Ну и вы, наверное, понимаете, что с моим телефоном, с моим фейсбуком довольно сложно попадать в Российскую Федерацию. Наличие российского гражданства – это не проблема. Мне интересно, если вас, гражданина России, российские власти сделали как иностранный агент. Я думаю, все же моя персона довольно крохотная, и Кремль не замечает такого маленького молдавана, который сжигает паспорта. Спасибо вам. Спасибо вам. Да. Ну, я бы, наверное, ты понимаешь, Михаил, вряд ли бы ставил плашку, изготовленную иностранным агентом. Да? Зачем? До свидания. Да, спасибо, до свидания. Да. Ну, а что? Ты меня, Михаил, обскакал в этом плане. У меня нет гражданства Российской Федерации. Гражданство, зато ты персона нон-грата. Они же не могут тебя сделать персоной нон-грата, имея российское гражданство, понимаешь? Они либо могут возбудить уголовное дело, либо включить в реестр иностранных агентов. Но ты не резидент России. Нет, у меня внутреннего паспорта российского нет, не было никогда. И счетов у тебя там нет, да? Нет. Поэтому как и имущества этого нет. Имущества нет. Как они? Зачем тебя объявлять агентом? Здрасте. А есть случаи, когда они объявляли граждан Российской Федерации, которые не резиденты Российской Федерации, которые не работали в России? Иностранным агентом? Да. Они объявляли не граждан Российской Федерации, которые не живут в Российской Федерации, иностранным агентом. Писатель Эдуард Тополь, например. Он эмигрировал в конце 70-х. Да. Отношения к РФ вообще никакого не имеет. Иностранный агент. Да. У нас Андрей Дин, Украина. Андрей, Васалутем. Да, добрый вечер. Да, здравствуйте. Добрый вечер, Андрей с Измаила. Да, Андрей. Да, птемщин румыны, птемщин украиняны, птемщин русы. Кумвреț, cumva e comod, da. Haideți în rusă. Haideți în rusă. По происхождению этнический румын с юга Бессарабии. Да. Вот. Родители, конечно, ввиду советской пропаганды себя считают молдаванами. У нас на этой почве конфликтов не возникает. Да. Но недавно начал следить за вашими передачами. Я вам так скажу, что сравнивая с политической обстановкой в Украине, у вас прям какая-то «Игра престолов». Прям. Вы имеете в виду с выборами? С выборами, да? Да, и я бы хотел сначала поблагодарить вас за вашу работу и вашу деятельность. Я сам моряк на Дунае, и ваши подкасты, скажем так, скрашивали мои вахты. Было очень интересно слушать, вникать в эту ситуацию, тем более, что у меня родственники живут в Кишиневе. Очень, да. Следить за политической ситуацией в стране. И я бы хотел, помимо этого обращения, обратиться еще к молдаванам, учитывая ситуацию, что у нас в стране происходит. Граждане молдаване, не забывайте свою историю. Не забывайте, что многие, конечно, уже забыли тот факт, что когда Великая Отечественная, так называемая, началась, румыны не мобилизовывали местных ни с юга Бессарабии, который нынешняя территория Украины, и не гнали куда-то на Сталинград, на Москву. А когда в 1944-м пришли сюда русские, очень много моих односельчан, в том числе и мой прадед по бабушкиной линии,
был мобилизован, и как бы они пошли освобождать тогда Европу. Вот. И если вы не хотите такого будущего, как у нас, смотрите на Запад, не смотрите на Восток, потому что мы уже убедились на своем опыте, что очень тяжело жить с соседом, который хочет, чтобы ты плясал под его дудку, тем более, когда у тебя протяженная с ним граница, и ты не можешь спокойно развиваться, то есть в направлении, которое тебя устраивает, которое вот ты хочешь. Я в свое время поработал и в сфере реализации трансграничных проектов. Я вам так скажу, что тот обмен опытом, который был в рамках этого проекта, те командировки, депласырь, которые у нас были, мы тогда, это был 10-е, 14-е года, мы увидели столько для себя, столько возможностей, что упускать это сейчас, как бы это глупо. И граждане молдаване сами знают наверняка, что сколько реализовывается в рамках европейских проектов. Я даже вспомню, случай такой недавно был, я коротко, с каким-то то ли местным депутатом, то ли каким-то деятелями с администрации города Бельцы в Фейсбуке случайно разгорелся спор, и он мне говорит: да что вы говорите за города, типа вот вы выезжайте в наши села, вы увидите. Он не знал, что я как бы сам как бы не с Молдовы, я с Украины. Но я участвовал в одном проекте, где в селе Стольничень Ханчешского района сделали водопровод, сделали канализацию. Я говорю, вот человек, вот был проект, в котором я был ассистентом менеджера проекта. И как бы до сих пор люди этим пользуются. И получается, я, человек из другой страны, я лучше знаю, что у вас в селах происходит. А вы меня тыкаете тем, как бы, необоснованно. Вот, и как бы человек сразу замолчал. Вот поэтому, граждане молдаване, вы сделали правильный выбор. Наша поддержка украинцев и благодарность в первую очередь за то, что и в начале войны вы нас приняли, очень много наших и односельчан, и сограждан. Вот. Спасибо за все, и удачи вам. Будем ждать новых подкастов, новых интересных, скажем так, перипетий в молдавской политике, потому что для меня это, как так скажем, можно так сказать, как малая историческая родина, за которой переживаю всей душой и сердцем, и болею. Спасибо большое вам. Спасибо большое Украине. Да, всего хорошего. Удобно. Да, слава Украине, да. Героям слава. Мерсимут. А сусед наш трохи сказывся, и сложно с ним дружить. Измаил. Нет, российский. Да. Большой я имею в виду, звонок Измаил. Да, а сосед, то да. Слава богу, у нас нет общей границы с ним. Да, видишь, вот география — это штука такая. Я раньше комплексовал, что у нас Молдова маленькая страна, а оказалось счастье. И маленькая, и отделяет нас от нашей... Кстати, да, этот же комплекс был у очень многих, которые после развала Советского Союза, помню, один мне говорил, дядя Коля, говорит, когда в Советском Союзе был гражданином великой державы, а сейчас, говорит, я гражданин маленькой какой-то Молдовы. То есть люди не ценят. Все познается в сравнении, нет? Да, и построить нормальную жизнь в Республике Молдова гораздо проще. Конечно. У нас еще один звонок из Тирасполя. Денис, здравствуйте. Здравствуйте, приветствую вас. Здравствуйте, добрый вечер. Я с вами раньше созванивался. Да, Денис. Еще раз мои глубокие сентименты уважения к вашей работе. Спасибо большое. Да, как я раньше сказал, да, она связана с определенными элементами экзорцизма. Да, кстати, меня послушали русскоговорящие люди, которые хотели Советского Союза, все-таки они проголосовали так, как я рекомендовал тогда. Поздравляю вас. Поздравляем вас, да. Мы тоже, мы экзорцисты, мы в Серпентаре работаем, мы доим яд из тех людей, в которых есть этот пророссийский яд. То есть каждый занимается своим делом. Да. По поводу, Михаил, важности наличия, присутствия либо отсутствия автономии гагаузской. Да. Мое мнение такое, что автономия однозначно должна существовать.
Да. Но фундамент, да, или основа этой автономии должна быть здоровая. Да. Да, эта автономия должна быть не на основе русской культурной инвазии, а на основе аутентичности этого народа, важности сохранения этой культуры гагаузской. И желательно, конечно, чтобы в вашем обществе были такие Федоры Ангели, которые были связующим звеном между государствообразующим народом, да, Да. бессарабскими румынами, молдаванами, и вот этой группой этнической, потому что это красивый цветок в букете молдавского народа, который должен присутствовать. Но, к сожалению, вот эта инвазия культурная, Да. которая показывает себя именно с негативной точки зрения. И одним из основных элементов, инструментов реализации этой инвазии есть язык. Язык русский, на котором мы с вами говорим. Да. Нужно постараться сделать так, чтобы те, которые используют этот инструмент, понимали, что русский язык не является их собственностью. Этот язык очень красивый и может быть использован и против тех, кто хочет заниматься этим делом. Но важный момент еще заключается в том, что написал в свое время Михаил Минеску в газете «Темпу». Да. Если с румынского перевести, это было так: борьба Румынии с панславизмом. Да. Именно с этой культурной инвазией. Она важна. Никто не говорит об уничтожении русского языка или русской культуры. Но мы должны сохранить то, что мы теряем. Вот эту красивую этническую группу под названием гагаузы. Да, русскому языку в Республике Молдова ничего не угрожает, а вот гагаузскому языку Однозначно, угрожает. Да, однозначно. я с вами согласен. Вы, если позволите, можем ли мы воспользоваться ситуацией и спросить вам, как ситуация с газом на левом берегу Днестра? Ну, все нормально. Все нормально? Газ есть. Окей. Да. Есть газ. Все Но люди мы, переживают. знаете, как от кризиса до кризиса, Да. мы надеемся, что... Ну, конечно, не все надеются, но многие люди надеются в Приднестровском регионе, что ситуация нормализуется, мы войдем в общее конституционное пространство, в общую фискальную политику, в общую политику соцобеспечения и как решает проблемы с энергоносителями Республика Молдова. Да. В здоровом, тяжелом, но здоровом контексте, без каких-либо политических цен за этот энергоноситель. Точно так же должно быть и у нас в Приднестровском регионе. Надеемся, что в ближайшее время триколор будет висеть и развиваться над Тирасполем. Ну, мы на это тоже надеемся. Спасибо большое за ваш звонок. Давайте. Вам здоровья, успехов. Спасибо вам. Да. Приятного Всего вечера. самого лучшего, да. Да, до свидания. До свидания. Прошу прощения, Да. если можно. Да. Иван Свяченко. Я знаю, почему в России вас не объявили иноагентом. Ну-ка, ваша версия. Дело в том, что, да, политическая власть в России очень трепетно относится к людям, которые занимаются шаманством, экзорцизмом. Они побаиваются этих людей, вероятно. Ну, я пока шаманством особо не занимаюсь. Там есть специалист. Один вон в психушке сидит, второй поет. У меня другие методы. Но гораздо более эффективные, уверяю вас. Успехов вам еще раз. Спасибо. Приятного вечера. Да. Понял, да, Иван? Да, Михаил. Мы будем создавать, я вот что я понял, Да. создавать собственную, нашу прекрасную, идеальную Республику Молдова. Вот в наших компаниях с нашими прекрасными зрителями. Все у нас будет нормально. И левый берег Днестра у нас восхитительно интегрируется в Европейский Союз. И гагаузская автономия у нас тоже вполне себе вменяема. Общается с Кишиневым, общается со всеми остальными. Смотрит и принимает логические выводы. Делает логические выводы. Смотрит на ситуацию, делает логические выводы. И вместе мы строим нормальное, мирное будущее. И скоро, надеюсь, молдавский флаг будет... Это самое. Над Кремлем. Нет, над Тирасполем. Тут моего колдовства, знаешь, пока еще нужно поднакопить. Нет, над Тирасполем. Да. Возможно. Это все символизм, как а-ля Будгросс. Да, у нас есть звонок Михаил из Бендер, да. Это не левый берег, это уже правый берег, но под... Смотря с какой части. Смотря с какой части. Да, слушаю вас, Михаил. Добрый вечер, ребята. Все нормально. Гагаузы не из-за того против молдаван, что они гагаузы, а эти молдаване. Они за язык русский. Русский язык доминирующий. И они за доминацию. Всего лишь навсего. Почему русскоязычным мне нравится, что перешли на государственный язык румынский?
Ну, только из-за доминирования. Еще один вопрос. Да. Сильно, чуть что, гагаузы, ну, я имею в виду Народное собрание, пугают сепаратизмом. Да. Я вот, весной был в Гагаузии, и там у меня двоюродный брат живет. Да. Я с ним что-то разговаривал, он регулярно ездит в Кишинев на эти демонстрации и все такое. Ну, другая ориентация у него. Да. Политическая. Политическая в смысле, да, вы имеете в виду? Да. Да, политическая. Так вот, я ему говорю, ну, представьте, что вас Молдавия не просто отделяет, а огораживает колючей проволокой, роет котлован и пускает крокодилов, и ты будешь ездить в Чемишли по визе, потому что вы же не в ЕС, вы отдельное государство, вы с Россией. Как ты туда свои яблоки будешь возить? А что вы дурные? Ну, извините, вы хотите пользоваться всеми правами свободных людей из ЕС, а любить Путина? Ну, ребят, ну так же не бывает. Ну почему нельзя вот эту тему будировать, что, ребята, а если не хотите, ну давайте. А идея рва с крокодилами ему понравилась или не понравилась? Совсем не понравилось, что он для того, чтобы съездить, допустим, в Хагол или в Чемиши, придется получать визу, да? в очереди месяцами на получение визы. Ну, хоть так. Ну, видите как, нашли вы аргумент все-таки? Просто логичный вывод. Нет, ну это надо довести до всех, а не только до моего брата. Он понял, но хотя она продолжала ездить в Кишинев на эти жестные самбо. Ну, что ж тут, как бы свобода политическая, да. Главное, чтобы... Ну, он имеет право, я об этом ничего не говорю, он имеет право, ну... Ты мне извини, а почему ты любишь Путина на расстоянии? Да, это хороший вопрос. Спасибо большое за ваш звонок, да, и за ваше мнение, да, приятно было слышать вас, да, спасибо. Ну, вот ров с крокодилами, а? Интересно. Ну, это вот, наверное, такие крайние случаи. Да, ну доходчиво, нет? Доходчиво. Вообще, когда в Гагаузии начинают пытаться пугать Кишинев рассуждением о том, что мы вот объявим независимость, трали-вали, это ж палка о двух концах. Ну да. Там, знаешь ли, процесс может по-другому произойти. И действительно, таможни в 3 районах Республики Молдова, которые вот составляют Гагаузию, ну, довольно странное было бы явление. Ну, доходчиво. Ну, доходчиво, да. Может быть, не рвы с крокодилами, а просто таможня. И дальше можно экспортировать. Что тут у вас выращивает, Михаил? Кукурузу. Ну, можно закидывать початки куда-то. Куда их закидывать, правда, непонятно. В Украину или в Румынию? Докуда докидывать початки? Отсюда, так экспортируют. Вино у вас прекрасное производится, хорошие, такие тяжелые, южные сорта. Что с ним дальше делать? Вот. Оно произведено в независимом государстве. А дальше с ним что делать? Да, куда его? Да. А пенсии кто будет платить? А кто будет учителям и врачам зарплаты платить? Да. Там много сразу вопросов возникает. Как почта будет работать? Ну, элементарный вопрос. Бензин откуда вот будет поступать? Электричество где брать? И сразу всевозможные приступы вот этого провинциального сепаратизма сразу купируются. Потому что включается мозг. А если включается мозг, то лучше вести диалог. Согласен. Лучше вести диалог и скорректировать свои требования. И не ждать Путина, а, как ты сказал, строить вместе государство общее. Да? Маленькое, красивое, общее государство. Гораздо эффективнее, гораздо проще, гораздо выгоднее. Гораздо выгоднее. Ну и не в последнюю очередь честнее. Согласен. Да. Мы уже целый час в эфире. Есть у нас еще один звонок, мы его примем? Да. Да, если, наверное, будет последний звонок за сегодня, мы примем его, ответим, поговорим с нашим зрителем. Джорагонс останется неохваченным. Михаил. То, что на него Майя Санду подала в суд, да? Да. И Жора начал пузыриться. Жора начал пузыриться? Да. Ну, пока только подали предварительное заявление. Я не разобрался вообще, кто там, кто хочет. Майя Санду подала предварительное заявление, потребовала удалить эту публикацию
Да. У нас есть звонок. Григорий из Португалии нам звонит. Григорий, боназио. Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте, да, добрый вечер. Спасибо, Михаил, спасибо, Иван. Все отлично у вас программа. У меня вот такой вопрос. Спасибо, да. Такой вопрос. Почему Ирина Влах катит бочку на патриотический избирательный блок социалистов «Сердце и будущее Молдовы»? Ирина Влах утверждает, в результате ПАС обзавелась комфортным большинством. 83 мандата. Да, это не преувеличение, а конкретная цифра. Значит, как минимум 8 депутатов, входящих в патриотический избирательный блок, участвуют в это комфортное большинство. ПАС. Как объясняется это? Как она уже заранее говорит, что минимум 8 депутатов из этого блока уже спас. Иван, у тебя какое объяснение сегодняшнему? Вы про сегодняшнюю пресс-конференцию Ирины Влах, так? Или она заявление сделала? Да. Про ее писание. Пост в Фейсбуке, да, извините, пост в Фейсбуке, да, Иван. Потому что все нехорошие, а я д'Артаньянша. Это вот такая политика у Ирины Влах последние, недели. Спустя выборы. И Ирину Влах никто не защитил из ее партнеров. Когда ее просто сняли с предвыборной гонки, никто не пришел в ее защиту. Что такое должны были сделать? Вот, я не знаю, протест какой-нибудь устроить. Денег не хватит, нашли, Михаил, на все протесты. Тут протесты дозированы, лимитированы. Давай так. Если бы Ирина Влах осталась, у партии коммунистов и Владимира Воронина не было бы 8 депутатов в парламенте. Да, математически просто. Даже сам Воронин не был бы в парламенте. Если бы оставили... Математически. А Ирина Влах, отвечая на ваш вопрос, Ирина Влах просто... пытается о себе напомнить. Ирина Влах однозначно хочет продолжить свою деятельность в политике, и я боюсь, что Ирина Влах будет участвовать в следующих башканских выборах. А вот это уже очень серьезная проблема, потому что та изоляция Гагаузии, которую мы имеем сейчас, и, захват Гагаузии шором, это все дело рук Ирины Влах. Она подготовила эту почву. Она сейчас осталась в неудел, или неудел, да, извините, правильно говорить, и пытается найти себе новую должность и политическую позицию, с которой она могла бы дальше, скажем так, транслировать и вести свою политическую борьбу. И я уверен, что она попытается вернуться в кресло Башкана на следующих выборах. Это политическая риторика. Ирина Влах просто-напросто пытается доказать, что она истинная оппозиция. А все, кто прошли, это те, кто сдал страну партии ПАС. Будто не было подкупа голосов, будто не было в реальной России, будто не было гибридной войны в отношении Республики Молдова со стороны Российской Федерации. Все это Ирина Влах не замечала. Оранжевое сердце пульсирует и негодует. Вы нас слушаете в радио, да, я так понимаю, где там, Георгий? Да. Да. Да, спасибо большое за ваш звонок, Георгий из Португалии. Я надеюсь, мы ответили на ваш вопрос. В общем, видишь, народ не понимает, что хочет Ирина Влах, куда она призывает людей и вообще, что она несет. Мне кажется, все очевидно, да, она пытается напомнить о себе. Я просто не понимаю калькуляции. Она же сказала, что ПАС такое комфортное большинство, 83-85 депутатов. Посмотрим, как будет идти голосование за кандидатуру премьер-министра и кабинет министров. Сколько депутатов проголосуют? Да, мне интересно, как сбудутся политические прозорливости у Ирины Федоровны. Все пропасовские боятся, что у ПАС осталось всего лишь на 53 мандата. Потому что Дину Плангел и, я забыл, второго депутата от платформы «Да». Они не платформа «Да», они от ПАС. Они, по-моему, вышли из платформы «Да», и для того, чтобы иметь возможность быть включенными в список партии ПАС. Вот эти, которые ушли из платформы «Да», Дину Плангем и его соратница, они же ушли, они сказали, что они будут независимы. И все боятся, что у ПАС осталось меньше депутатов. Чистым румынским языком. Да. Они сказали, что будут голосовать «за». Да, но тем не менее, да. А тут Ирина Влах говорит, что, ребята, вам нечего бояться, у ПАС вообще-то 83. Все хорошо, можно менять Конституцию, можно вступать в НАТО, можно сделать румынский, я не знаю, вот трижды румынский, тройной румынский, везде. Видишь, как Ирина Влах успокоила всех, понимаешь? Какая-то административно-территориальная реформа. Тьфу. НАТО, вот давай в НАТО или УНИРя, вот чтобы... УНИРя с НАТО. УНИРя с НАТО к ноябрю. К ноябрю успеем. Окей, Иван, окей. Спасибо.
Спасибо большое тебе за сегодняшний эфир, Иван. Спасибо нашим зрителям. Смотри, какая прекрасная география у нас. Да, просто обширно. Видишь, как открыли WhatsApp, и все как пошло, да? Такие люди жадные, не хотят платить ГСМ-компаниям. Зачем платить? Люди заплатили за интернет. Только я пользуюсь WhatsApp. Да. У нас сегодня было 9 звонков в студию, такая статистика сегодняшнего, да, то есть эфира. Нас смотрят 582 человека на одном канале, и подскажите, сколько у нас на втором канале смотрят. Там тоже нас смотрят, поэтому, друзья, значит, спасибо большое за то, что вы активно сегодня нас смотрели. Еще подписывайтесь. Еще подписывайтесь, друзья. На Nocta MD, на Nonfiction Свяченко в YouTube, да, друзья. Делитесь этим видео, отправляйте своим знакомым, близким. Увидимся с вами, друзья, в среду. У нас будет обычный выпуск «Это вам не мешки таскать», без звонков в студию, где мы с Иваном прокомментируем все, что было до сих пор. И Жору Гонцу, и партию коммунистов, и, может быть, Ирину Федорову. У нас, собственно, будет первое заседание парламента. Да, первое заседание парламента. И посмотрим, кто будет на нем председательствовать. Батгросс или Зинаида Гречана? Да. Сыграет ли Зинаида Петровна на скрипке? Сомневаюсь. Спасибо большое, Иван. Спасибо, Михаил. Спасибо, друзья, что вы были с нами. Увидимся в среду. До свидания.